Здравствуйте! Это студенческие новости СыктГУ. С вами Любовь Филиппова. Совсем недавно в Казани завершился форум «Россия студенческая», собравший на единой площадке студентов из 50 регионов страны. От нашего университета ездила команда из 10 человек. На днях ребята вернулись домой и рассказали нам о своих впечатлениях. Казань в скором, думаю, получит статус культурной столицы, это точно, или студенческой столицы. Сейчас это Петербург, но по всем веяниям, то, что происходит в Татарстане, это что-то невообразимое. Все их конкурсы, вся их активная молодежь, лига студентов. С форума команда нашего университета вернулась не с пустыми руками. Арина Коковина и Татьяна Хозяинова стали лауреатами первой национальной премии «Студент года 2014». Сначала был до конца почти ноября заочный этап, мы представляли свое портфолио, и одно из таких конкурсных испытаний это было предоставить свое видео о том вообще нашей деятельности, как мы там живем в университете и чем вообще занимаемся. И лучших отобрали на очный этап, который как раз проходил в Казани. А очный этап из чего состоял? Были какие-то задания? Да, у нас было два конкурсных испытания. Первое – это была самопрезентация. Ну, самое обычное, ты рассказываешь о себе в какой-то такой интересной творческой форме. А второе испытание – это у меня, например, было испытание, называлось «Топ-спикер». У меня было буквально 1 минута, чтобы раскрыть тему. То есть это задание на публичное выступление. Другие участники команды посетили на форуме творческие площадки, где перенимали опыт организации мероприятий. Очень все было клево, понравилось. Организация была, конечно, у нас организация в СыктГУ на лучшем уровне, чем у них там, хотя денег у нас меньше. Студенты нашего университета приняли участие в необычной игре под названием «Обмани меня». Команды институтов пытались ввести друг друга в заблуждение. Подробнее смотрите в сюжете Алины Тороповой. Гапак, байбак и воленс-ноленс. Эти непонятные сочетания букв, оказывается, несут определенный смысл. А какой, мы узнаем на игре «Обмани меня». Мне кажется, что-то связано с одеждой. У меня такое ассоциация, что-то с одеждой. Вводи в заблуждение, но не поддавайся сам. Под таким лозунгом проходила игра. Организаторами выступили студенты Института истории и права. У нас всего тут 5 команд. В принципе, мы им задаем какое-нибудь определенное слово, которого, в принципе, они могут и не знать, но должны будут написать свое определение, после чего все эти 5 определений зачитываем и зачитываем свое, которое правильное. Ну и цель – угадать вот это вот правильное определение и обмануть другую команду. Участникам предлагались слова, как отметили сами организаторы, незнакомые и редко встречающиеся в русском языке. Ну, самые такие смешные слова – это байбек, воленс-ноленс, авиза, жерех. Команды «Клуб Винкс», «Непоседы», «Аферисты», «Малиновый пиджак» и «Ворд» без помощи гаджетов и других подручных средств должны были дать правильное определение тому или иному слову. Надо сформулировать все как словари. В этом фишка. По итогам команда «Малиновый пиджак» одержала победу, обманув большее число соперников. Это мы, «Малиновый пиджак». Алина Торопова, Иван Нестерец, студенческое телевидение Сыктывкарского государственного университета. Двигаемся дальше. О новостях спорта нам расскажет Ксения Пунякова. Привет, Ксюша! Привет, Люба! Здравствуйте, зрители! Ну а теперь, собственно, к спорту. Недавно наша женская баскетбольная сборная вернулась из Череповца. Там проходили соревнования высшего дивизиона в рамках Ассоциации студенческого баскетбола. Капитан команды Екатерина Шумилина, студентка Института социальных технологий, возглавила рейтинг самых результативных игроков, набрав 102 очка за 3 игры. Катя выстрелила, выражаясь спортивным языком, и у нее получилось. Может делать игрок высокого класса. Сама Екатерина не была нацелена покорять высшие строчки рейтинга, но своей радости спортсменка не скрывает. Для меня это главное достижение, думаю, после кандидата в мастера спорта. В целом поездка удалась, мы с нашей сборной сумели одержать победу нашу первую. В прошлом году состав команды заметно помолодел, так как основные игроки окончили вуз и в сборную попали первокурсницы. Но это не мешает набирать баскетболисткам заветные очки на соревнованиях всероссийского уровня. Молодые девочки пришли, хорошие, перспективные, подняли свое мастерство, и команда заиграла. Нас опять уважают. 4 декабря девушки отправятся в Киров. Там пройдет второй тур чемпионата АСБ среди игроков высшего дивизиона. Ну а в университете, Люба, продолжается спартакиада первокурсников. И следующие соревнования пройдут 8 декабря. Это будет женский стритбол.
С вами была Ксения Панюкова. Следите за спортивной жизнью нашего вуза и не прогуливайте физру. Спасибо, Ксюша. Наше телевидение в лучших традициях студенческой журналистики интересуется мнением учащихся. Вот и сейчас мы решили задать студентам несколько вопросов о нашем университете. Даже не знаю. Я не знаю. Нет, я не знаю. Что совсем сложно спрашивать. О чем же не догадываются студенты? Не знаю. После объединения в состав университета вошло большое количество институтов, названия которых звучат вполне необычно. Мы решили проверить, знают ли студенты, что означают эти шифровки. ИСТ. Какая? ИКИ. Почему сразу же институт? ИГН. Что за вопросы? International, что-нибудь там. Нет, это русский язык. Это русский? ИПИП. Институт психологии и педагогики. ИКИ может обозначать. Даже на ум ничего не приходит. Такой день загруженный был. ИКИ. Не без понятия. На ИКИ похуже. ИИЯ. ИИЯ. Честно, я ее слышу в первый раз. ИМИП. ИМИБ? Даже понятия не имею. ИМИБ. Не могу. Ну, может, это какое-то научное, не знаю, исследование, лаборатория, может, какая-то. И это, наверное, институт. С – это, наверное, связи. Т – это, наверное, тролли. Я не знаю. ИМИП. ИМИП. Институт международных каких-нибудь. И вот так. Как вы видите, не все студенты знают аббревиатуры институтов. Студенческое телевидение решило это исправить и выпустить ряд сюжетов о подразделении университета. И начнем мы с Института культуры и искусств. Студенческая весна добралась и до нашего университета. Со вчерашнего дня все студенты, прошедшие отбор по предварительным заявкам, работают на различных площадках: театр, танцы, музыка и организация. А развивать свои творческие способности им помогают специально приглашенные эксперты. Со студентами направления танцы работает Арчи Кармандаев, танцевальный тренер направления хип-хоп. Самых способных танцоров ждет поощрение. Эксперт выберет двух ребят, которые смогут поехать на стажировку в Москву по своему направлению, то есть хип-хоп. С готовым танцем, поставленным под руководством Арчи, студенты выступят на конкурсе «Универвидение», который пройдет уже завтра. Наш вуз в этом конкурсе будет представлять Игорь Панюков. Вся редакция студенческого телевидения желает Игорю победы и будет держать за него кулачки. С вами были студенческие новости СГУ и Любовь Филиппова.